Ну вот, связала я столько, сколько мне нужно. И у меня получилось шестиугольников. Сколько? Вот 1, 2, 3. И вот эти две половинки 4. А сюда в длину 1, 2, 3, 4, 5. Дальше мы теперь должны с вами выровнять этот край. Переходим опять к той стороне, где у нас маркер. Так, вот косичка эта, цепочка. Вот следующая протяжка. Так. Значит, у нас тут трапеция темно-синяя. Берем голубую нитку. И вывязываем. Так. Соединяем с первым рядом. И сразу протягиваем. Дальше. Добавляем. И заходим во второй ряд. Провязали. Еще надо добавить 2, 3. В следующий ряд заходим. Один, 2, 3. Опять один столбик добавляем. Заходим в следующий. Один, 2, 3, 4. Два, 3, 4, 5. Так, в следующий ряд. Провязываем 1, 2, 3, 4, 5. Так, дальше. Вот тут самое интересное. Значит, опять мы набираем. И по идее мы должны набрать еще один столбик. Но у нас их будет 6, а должно быть 5. Почему? Вот смотрите. Начинали мы, давайте вот с этой стороны, с трапеции, которая на уменьшение идет. Вот так. Здесь у нас было 20 тунисских столбиков. Здесь 10. От 20 отнимаем 10.
и делим на 2, потому что у нас 2 угла. Получается 5 тунисских столбиков. Вот здесь будет 5 их, и здесь будет 5. Если мы будем вязать на 6 тунисских столбиках вот эту часть, то у нас что получится? При вязании вот следующая трапеция. И здесь будет 6. И будет выгибаться вот эта часть. Вот так пойдет. Выгнутая. А нам же надо, чтобы прямо было. Поэтому нужно вязать именно на 5 тунисских столбиках, а не на 6. Значит, в последнем ряду я петлю одну не добавляю. Провязываю 1, 2, 3, 4. Вот эти последние 2 петли провязываем другим цветом, но хвост оставляем, чтобы можно было его заправить. Вот так. Нитку перекручиваем. И дальше другим цветом. 2, 3, 4, 5. Соединяем. 1, 2, 3, 4, 5. Нитки перекрутили. Набираем опять 5 штук. 2, 3, 4, 5. Так, второй ряд заходим. 2 провязываем вместе. Так, 2, 3, 4. Два, 3, 4. Так, в третий ряд. 2 вместе. Это будет 2. Это 3. Два, 3. Два, 1. Два, вместе. И вот сюда последний ряд. Еще раз вместе. Вот. И вот так получится, по крайней мере, край ровнее. Если бы здесь было 6 тунисских столбиков, вот 1, 2, 3, 4, 5 у нас, а был бы еще один, то у нас бы вот здесь горб был. Вот, и теперь опять в первый ряд
и провязываем. И не забываем перекручивать нитки. Все, дальше вы вяжете самостоятельно. Когда закончите эту сторону, переходите к другой стороне. Значит, вы потренируйтесь. Кому-то будет удобнее с этой стороны закрывать треугольники. Но я попробовала, мне не понравился вот здесь край, как получился. Поэтому я буду переходить на эту сторону и отсюда уже закрывать синим, темно-синим цветом. Я пойду на расширение, а светлым пойду на убавление. Принцип один и тот же. Вот. И здесь можно очень хорошо прихватываться. Вот где две петли вместе мы убавляли, вот за них цепляйтесь. И здесь тоже можно хорошо зацепиться. Ну вот, закончила я обвязку. Как я и говорила, эту сторону я обвязывала вот отсюда. Здесь у меня маркер был, я его уже сняла вверх. А эту сторону повернула и обвязывала в эту сторону. Значит, теперь в последнюю петлю, вот здесь я нитки не обрезаю, оставляю. В последнюю петлю временно ставлю маркер. А вот где мы делали набор, здесь мы распускаем. Причем распускайте осторожно. Вот здесь у нас петля должна быть, мы ее поймаем потом. Так. Вот, и распускаем весь ряд. После того, как распустили ряд, я беру крючок уже 2,5. Вот здесь петли не теряйте. И одну воздушную. И дальше я буду обвязывать столбиками без накида, но так, вот сюда нам в угол нужно еще связать, как вы знаете, столбик без накида. А синюю нитку я буду тянуть. У нас же как получается? После синей трапеции, после темной, должна идти светлая сюда. Значит, я светлой ниткой и буду обвязывать, а синюю укладывать. И еще один угол. Так, а дальше, так, под изнаночный ряд, вот он изнаночный, за столбики. Так, сейчас вот этот мы так провяжем. Так. И дальше уже, значит, как вяжем? Заходим за обе ножки. Вот передняя ножка, вот задняя. Под обе ножки, под нить синего цвета и провязываем. Опять за переднюю и заднюю ножку.
как в обычном крючке, выпуклые столбики рельефные под нить и провязываем. Вот и так обвязываем светлой нитью темную трапецию до начала светлой, затем нить меняем. Прежде чем закрыть последний столбик, нить, которую мы укладывали здесь, подтяните. Но без фанатизма, чтобы не стягивалось у вас. Вот, подтянули, закрыли. Теперь светлую укладываем, а темным цветом провязываем. Вот, и получается, как бы здесь должно быть продолжение точно такой же трапеции. А вот сбоку, вот здесь сбоку, надо обвязывать каждый своим цветом. Потому что, по идее-то, у нас идет трапеция дальше. Здесь обвязываем этим цветом, а здесь своим цветом. Вот вы, когда эту сторону обвяжете, и голубым цветом будете обвязывать этот треугольник. Вот обвязала я последнюю трапецию, дошла до угла. Синюю нитку, которая внутри, подтяните, чтобы она там не фалдила. И сюда в угол провязываем один, два, три. Синюю опять укладываем. И обвязываем под каждую петлю столбики без накида. Сейчас в одном месте покажу. Вот здесь обвязываете, а вот здесь, где угол, вы посмотрите, может быть, один надо добавить столбик. Тот, который мы не добавляли, он роли здесь не играет. Он играл роль вот здесь. А вот здесь, возможно, придется один добавить. Чтобы немного вот эту часть выровнять. Ну, вы смотрите по своим образцам. Вот даже, видите, на 5 петлях это он немного выгибается. Вот здесь вот за счет этих столбиков и выровняется. Все, и так обвязываем. Здесь вы, когда дойдете, тоже 3 столбика в угол провяжете. И эту трапецию будете обвязывать синим цветом. Ну вот, закончила я обвязку. Вот, видите, как получилось, что трапеция закончена и как бы должна пойти другого цвета. Здесь то же самое. Уголки, они являются продолжением. Вот таким образом. Поскольку я вяжу подушку, я связала еще вот в такой гамме.
Кто будет плед вязать там или сидушку, я не знаю. Ну, вот нитки можно эти спрятать в обвязку. А у меня подушка будет, поэтому я все нитки уберу внутрь. И вот так. И сверху я сошью. У меня есть шнур красивый. Сошью, нитки у меня внутрь все уйдут. Вот таким образом. Значит, после того, как вы все закончите, если вы вяжете подушку, значит, вы свои части эти постираете, отожмете, разложите на чем-то и иголками две части сразу лучше, чтобы одинаковый размер был у них. И наколите. И пусть сохнет. Главное, чтобы вот эти картинки все совпали. Чтобы размер был одинаковый. Вот. У меня есть пеноплекс. Я на пеноплекс наколю. Ну, вот и так. И делайте растяжку. Так, после того, как я связала две части, я сшиваю через верх, через край. Вот у меня шнурок такой есть. Он недорогой, брала в Леонардо. И прям через край, через одну петлю. Вот одну пропускаю в следующую. Здесь тоже одну пропускаю. И в следующую. Вот так. Шнур красивый, прятать его не будем. Опять одну петлю пропускаю в следующую. И здесь пропускаю одну. Поэтому смотрите внимательно, когда будете обвязывать, чтобы у вас количество столбиков без накида было одинаково с противоположных сторон. Чтобы было совпадение. Здесь подтягивайте. Так. По мере того, как вы доходите до края, до угла, и наполняем. Итак, дошиваем до угла. И дальше я вам покажу, как еще можно интересно закончить. Так, дошила вот я до конца, а теперь можно, у кого есть желание и шнур, идем в обратном направлении. То есть, которые мы петли не задействовали, мы будем в них вставлять иглу. И вот так, типа крестиками, будем сшивать. Вот эта петля. И это.
Вот так можно сшить. Ну, это уже личное дело каждого, кто как хочет, у кого насколько хватит фантазии. И опять крест-накрест. Вот такие будут швы. Ну, вот такая подушка у меня получилась. Сшила я ее только швом через край. Больше у меня не было настроения сшивать ее. Ну, а кто захочет, может еще типа крестики, как я показывала в видео. Всего вам доброго. Спасибо за внимание.